Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия свечи. Гадание, отливки на воске. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваше внимание, за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Тема сегодняшней отливочки звучит так. Кто, что у вас на пороге, кто что стучится в вашу дверь. Если тема интересна, пожалуйста, присоединяйтесь. Посмотрите на водичку, загадайте, пожалуйста, на себя. Так и спросите, кто что на пороге, кто что стучит в мою дверь. Надеюсь, вы все настроились. Давайте посмотрим, что расскажет нам свеча. Так. Кто что на пороге. Угу. Сразу хочу сказать, что события будут хорошие, в целом хорошие. Здесь, смотрите, вы наполняетесь. У вас треугольнички перевернутые, то есть это знак наполнения, знак для вас. Все события, которые будут происходить, люди, которые идут в вашу жизнь, все идут с благими намерениями. Мало того, вот у вас даже человек с даром вырисовался. Все будет очень неплохо. На пороге у вас дети, детская энергетика. Либо с детьми будете общаться, ну, опять же таки, внуки, правнуки, просто кто-то с детишками придет. Очень хороший, бодрый заряд энергии получите. У кого-то отыграется, детки вот эти отыграются как новые дела. Новые интересные дела, новые интересные начинания. Здесь у вас человечек с подарком вышел. Причем, смотрите, какой подарок, сюрприз. Потому что в левой руке держит. Сюрприз вам готовит. Интересно, вам будет очень интересно, вы этого не ждете, это действительно будет прям сюрпризище, так можно сказать. Это будет связано с чем-то материальным, то есть подарок либо дорогой будет, либо вещь какая-то особо ценная, вот как для вас отыграется. Так, вижу у вас красивые наряды, либо будете проводить рейд по магазинам в поисках обновок, найдете что-то очень интересное. Либо вам кто-то будет вот в качестве подарка, вот предлагать какую-то вещь. Тоже неплохо, почему нет? Так, дальше идем. Вот смотрите, опять у вас человечек с таким вот горшочком вырисовывается. Но это больше похоже на какие-то угощения. Угощать вас кто-то будет, либо попытается угостить. Еще и вишенка выходит. Слушайте, как интересно. Кто-то вас будет подкармливать. Угощения хорошие, вкусные идут. Может, мамочка ваша что-то сделает, может быть, кто-то из ваших соседей, на работе коллеги угостят. Такое чаепитие у вас, может быть, состоится очень душевное и теплое. Но, знаете, у меня такое вот ощущение, информация такая идет, что человечек специально для вас постарается. Вот чтобы вам было приятно, чтобы вы улыбнулись, наполнит чем-то вас хорошеньким, таким добреньким. Так, девчонки, готовьтесь к свиданиям. Тут выходит мужчина такой с рожками, упрямый мужчина, не рогоносец, нет, просто упрямый. Рожки, вот смотрите, видите, у него такие вот рожки интересные. Это упрямый невероятно. В свои какие-то, в своих каких-то интересах живет, понять его трудно, как он там думает, чем он думает, совершенно не ясно. Этот человек вышел с букетом цветов. Букет цветов говорит о прямом смысле, о букете цветов, и также говорит о какой-то романтике со стороны этого человека. То есть, если ваш мужчина не отличается романтикой, либо какими-то романтическими нотками в своем поведении, будет исправляться. Возможно, вы ему говорили, возможно, намекали, что-то, видно, дошло. Да, решил поменять немножечко свою установку. Не будет ему это удаваться, не по плану все пойдет, но вы, девчоночки, его простите. Но он будет стараться, чтобы вас порадовать, чтобы вам было хорошо. Так, какие-то препятствия вышли. Два барьера, два блока. Как-то один из другого выходит, либо они взаимосвязаны.
Здесь придется постараться. Здесь придется именно вот засучить рукава и конкретно поработать. Вы знаете, не просто вам дастся это дело, либо эта ситуация. Я не буду вас обманывать. Я вижу, что вот со скрипом, прям со скрипом пойдет. Но, мои хорошие, легкой победы я вам не обещаю. Но если вы не побоитесь, если вы проявите настойчивость, вот смотрите, даже свеча шипит у меня, то у вас все получится. Получится, вы сделаете, добьетесь. Но нужно проявить силу духа, понимаете, так по-другому не получится. Так, кто послабее у меня окажется? Послабее, да. Ну, есть девочки послабее, есть посильнее. Это нормально. Те, кто послабее, возможно, у вас второй круг будет. То есть за один день не справитесь. То есть придется несколько дней походить. Вот. А кто посильнее, тут стены пробьет, да, там всем покажет Кузькину мать, все получится. Так, еще идет у меня на работе, скорее всего, да, работа, либо вот коллектив. Выходит коллектив, несколько человек. Ну вот что-то они от вас скрывают. Скрывают, и вот это будет все чувствоваться, и такая, знаете, немножечко напряженная обстановка будет в этом коллективе. С какой целью скрывают? Ну, тут, скорее всего, знаете, как такое зависть, может быть кто-то что-то там, знаете, насплетничал, накрутил, намутил, а кто виноват, кто старше. Если дело касается коллектива, то вот старший в этом коллективе. Если дело касается работы коллег, скорее всего, начальник что-то там, знаете, как сказал, не сказал, да, люди неправильно поняли. А у нас, знаете, как люди в себе разбираться не любят, да, они любят других обсудить. Ну вот отсюда вот такой негативчик может пойти. Но это ненадолго, потому что правда вскроется. Знаете, как насупятся, так и расслабятся. Так что не обращайте внимания. Вы все делаете правильно, вы у меня умнички, молодчинки. Так держать. Вот. Не падайте духом и не думайте, что вот прям все против вас. Нет, это просто... Ну, как накрутил кто-то, понимаете? Что-то там накрутили, намутили, а вы как ранним вышли. Так. Какая-то женщина вышла. Женщина. Знаете, женщина с двумя лицами. С двумя лицами. Может быть, эта женщина недавно поменяла, либо поменяет свой внешний вид, а может быть, макияж, либо там волосы перекрасит, да, что-то, прическу какую-то сделать. А может быть, она двуличная. Знаете, как и вашим, и нашим. Вот у этой женщины какой-то прям фонтан происходит, да, фонтанировать будет в вашу сторону. Скорее всего, какие-то претензии. Претензии по какому-то вопросу. Что-то вот она права на что-то заявит. Знаете, может быть, там пожалуется на вашего ребенка, может быть, пожалуется, что вы что-то делаете не так, а она типа от этого страдает. То есть предъявы какие-то будут вам бросать. Так. Ну да. Ну тут и женщина такая, понимаете, вот она вроде и неплохая, но что-то с ней не так, что-то в ней не то. Ну покажет вам истинное лицо, мои хорошие, чтобы вы не заблуждались, чтобы вы понимали, женщина все-таки с двойным дном. Вот такой она окажется. Вроде как овечка, а зубы любой волк позавидует. Нехорошая женщина на самом деле, да, что-то вот гнильца в ней есть, что-то подгнивает. Вот, для вас это очень важный урок, что человек внешне приличный может внутри быть прогнившим, чтобы вы понимали, чтобы вы знали. Так, но обращать тут внимание особого не стоит, но если она перейдет рамки дозволенного, конечно же, нужно будет ее направить в правильном направлении. Вот. Так. Какой-то мужчинка к вам пробивается прям бедненький, и звонит, и пишет, либо будет звонить, писать. Ну, вот что-то связано с вашим прошлым. Вы этого мужчину знаете как облупленного. Может быть, вы его там блоканули где-нибудь, а может быть, в принципе, не хотите с ним общаться. Так вот, этот мужчина проявит какую-то изобретательность.
придумает какой-то хитрый ход, да, чтобы вот с вами пообщаться. Вот. Либо через кого-то будет действовать, либо каким-то обманным путем. Знаете, как прикинется другим человеком, там позвонит с неизвестного номера, что-то вот он вам сообщить хочет. Сообщить, но я не вижу, чтобы получился разговор у вас. Может, вы его распознаете и не станете с ним говорить. Так, но вы ему нужны. Прям очень хочется с вами пообщаться, в идеале бы встретиться. Так, лошадка у вас вышла, работать придется. У вас какое-то дело неожиданно нагрянет. Кстати, дело острое. Видите, перчик вышел, да? Что-то прям остренькое пойдет. Остро возникнет эта необходимость поработать. С чем это связано, не могу сказать. Вот я спрашиваю, видно, ну как общая отливочка, да? У кого-то, может быть, домашняя работа появится, у кого-то дополнительная работа появится. Но это как-то вот моментально, да, вот прям... Нужно все бросить и делать. Вот. Кроме вас никто не сделает. Поэтому придется делать именно вам. Да, от этой работы не уйдешь. Так. Угу. Тут какой-то душевный разговор у вас выходит. Но, я так понимаю, это ли ребенок ваш, либо кто-то из ваших родственников. По душам будете говорить. Вы знаете, вроде на одном языке говорите, а друг друга не понимаете. Грустно, это грустно. Вот как на разных планетах вы, что ли, да? Как-то невозможно договориться. Знаете, если разговор не клеится, и вы понимаете, что разговор не идет, не надо его продолжать. В этом нет никакого смысла. Лучше отложите до лучших времен. Поругаться, там что-то выяснять, прояснять, пытаться донести свою точку зрения любым способом. Нет, это не работает так. Так. Какая-то новость идет, новость, либо сообщение, может быть, даже какой-то слух. Знаете, как колокол звонит, да, все вот в панике, в тревоге, а потом отбой идет. Да, вот как-то так у вас. Ну, не успеете даже напугаться особо. Да, вроде новость какая-то такая с помутнением, но потом отбой идет по этой новости. Ну, либо паника какая-то, может быть. Кто-то там запаниковал, какие-то сообщения начал кидать. Не реагируйте. Пока вы достоверно не убедитесь, не реагируйте. Так, здесь у меня два человека чем-то вот занимаются, планируют либо какую-то покупку, либо планируют какую-то... Ну вот документ какой-то планируют, да, думают очень много, а там что-то непонятное. Непонятно, что с этой покупкой, либо что с этим документом, что с ним делать. Так, не мучьте себя, обращайтесь к специалистам. Вот серьезно, лучше тут через специалистов решать, так будет проще. Так. Деньгами вас судьба порадует. Знаете, вот прям так тут-фу, да, порадует судьба. Тут кому-то неожиданно денежка прилетит, либо как-то, знаете, раньше срока прилетит. Знаете, мелочь, но приятно, будет очень приятно вам. Так. Здесь кто-то выполнит свое обещание. Вот кто-то вам что-то пообещал, и, возможно, время, конечно, много прошло. Человек выполнит свое обещание, вспомнит и выполнит. Будет очень приятно. Вот прям будете еще удивляться, да, что вот как, не забыл. Вы уже там рукой махнули, уже об этом думать не думаете, а человек выполнит. Смотрите, как свеча горит и горит. Я знаю, почему горит. Тут чье-то сердце будет гореть. Здесь любовные встречи идут, романтика идет. Вот кто у меня начал встречаться, начал общаться, вот отношения в какую-то, знаете, вот серьезную, стабильную фазу вошли. Здесь, мои хорошие, страсть пойдет 24/7. Прям столько страсти, столько эмоций, столько огня. Просто замечательно. Ну, так тому и быть, мои милые. Кому-то прям страсть идет в жизни. Мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Так, теперь я хочу добавить по поводу нашего с вами обряда.
В понедельник, 11 апреля, в первый день недели, пожалуйста, проведите следующие действия. До 7 вечера сделайте, пожалуйста, 7 откупов. Откупаться можно чем угодно, где угодно. Вы можете пойти в храм, 7 монеток кинуть вот в эту коробочку, да, где собирают пожертвования. Вы также можете пожертвовать 7 разных вещей, не обязательно новых, да, вещи, которые вам не нужны. Вы можете купить 7 конфеток, раздать эти конфетки. Вы можете 7 кусочков, не знаю, там хлебушка либо колбасы дать животным. То есть любой откуп вы должны сделать, но сделать вы должны 7 откупов. До 7 вечера вы это делаете. Потом в 7 часов вечера, строго в 7 часов вечера вы достаете свои монетки, достаете их из мешочков, из кулечков, из тряпочек, ну в чем вы храните. Пересчитываете их 7 раз. И после этого кидаете на стол и говорите определенные слова. Я вам эти слова все напишу под видео. И продолжаем наш обряд. Как только вы это сделали, монетки опять собрали, опять туда же к личным вещам в укромное место. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо еще раз всем за внимание. Всем пока-пока.